Подходим к интересному стенду компании Kit, которая предлагает системы, ну нам уже в принципе известные, это системы парковочных мест с солнечными панелями. Покажу поближе, вот такой у них макетик интересный. Вот. Э, Volkswagen Buzz стоит, заряжается, зарядные станции, солнечные панели на навесе. Концепция уже в принципе известная в Украине. Мне вот как интересно сделан как бы, мониторинг, откуда идет зарядка. То есть в данный момент от городской сети идет на зарядку. Или же от аккумулятора. То есть здесь даже предусмотрено хранилище энергии, чтобы днем заряжать от солнца. И потом, когда людям необходимо заряжать свои электромобили, они... Могут за счет накопленной электроэнергии днем зарядить его ночью. Тем самым не пользоваться дорогой электроэнергией из сети. Также, я так понимаю, они предлагают э, непосредственно софт. Софт-мониторинг э, всех этих да, своих систем. И показываем, какая... какая мощность заряда с хранилища или в хранилище идет для зарядки э, необходимых нагрузок. В данном случае здесь представлена солнечная система, с нее сейчас как будто бы имитируется идет 67,5 киловатт, при этом разбор электроэнергии там на одном электромобиле 4,9 киловатта, на другом 5, на еще одном 5. И при этом еще заряд идет на аккумуляторную батарею, на хранилище энергии 23 киловатта, и тем самым обеспечивая полную автономию и зарядку от солнца. elettromobili